15.05 ми отримали виклики чергової частини цього управління фактора, що по Маркавочка 8 вимагають гроші. Приїхавши на дану адресу через три хвилини, ми побачили невідому особу, яка йшла, та за нею біг ще один чоловік. Чоловік який вказав пальцем, що ця невідома особа до нього прийшла додому і вимагала гроші за приводом тим, що якісь його родичі попали в другій області в ДТП і завершення питання вимагали 3 тисячі гривень. Гроші даний громадян був затриманий і запрошений в раділ для на питання по суті. приблизительно в 2 часа дня моя жена позвонила мне и сказала, что ей позвонили неизвестные, представились с друзьями ее брата и попросили 3000 гривен на то, чтобы он попал где-то под Тернополем в аварию и на возмещение ущерба второй машины попросили, чтобы жена дала деньги, 3000 гривен. Я ее собственно говоря, неоднократно слышал про такие вещи, как вот это, то я его предупредил сразу же, говорю, тяни время, жди, я, я бегу с работы. Ну, когда я прибежал с работы, собственно говоря, они как раз подъезжали, подъехали на Мерседесе, на такси, сидел, вышел этот человек, подошел, самое интересное, у нас на частном секторе нету даже вывески дома, но подошел прямо к калитке нашей и стоял возле нашей калитки. Я перезвонил с дома в управление, попросил, чтобы прислали наряд. В это время они, вроде бы как, смотрю, начали собираться, ну, он начал собираться уходить, смотрю, садится в машину. Ну, я вышел, догнал его, представился, что я муж этой женщины, которой вы звонили. Я говорю, что вы хотели? Он говорит, что такое-такое дело, говорит, вот брат ее попал в аварию под Тернополем, все. Ущерб 3000 гривен надо выплатить. Я говорю, это точно типа бразу послал. Он набирает номер, дает человеку. То есть дает мне трубку, я разговариваю с человеком. Это человек в наглую представляется братом. Ну я, собственно говоря, знаю брата жены. То и голос не такой, ну нагло врет, что да, да, я вот там, там, да, этим людям деньги без проблем. Ну, я, собственно говоря, уже тянул время до приезда милиции, говорю, давайте подойдите к дому, я сейчас вынесу вам деньги. Ну и после этого, скажем, когда я зашел типа домой за деньгами, проехала машина Беркута, она как раз подъехала к такси. А, а этот, то, что стоял возле калитки, начал потихоньку-потихоньку уходить. Я выскочил за ним и смотрю, он идет как раз в сторону Беркута. То есть я сзади за ним шел, смотрю, он выкидывает телефон и пошел дальше. Я ребятам с Беркута показал, они словили, скрутили. А каким чином, что с ним пояснило после того, як? Как... Ничего, говорит, ничего не знаю, ничего. То есть, сначала был один телефонный звонок, они перезвонили, поведомили? Не позвонили... один телефонный звонок, они звонили моей жене где-то раз в восемь. Начиная с какого времени? Ну вот где-то с того времени, как вот она мне позвонила перед этим. Один раз позвонили, и потом вот мы скоро подъедем, вы уже собрали деньги, там сейчас мы, мы подъезжаем, все нам надо срочно, там туда-сюда. Уточняли адрес, потом попросили жену, чтобы она говорит, выйдите на улицу, чтобы мы вас не искали. Да передадите, мы подъедем на машине. Я же не сказал, что говорю, пускай подъезжают именно к двору, чтобы легче было. Ну, говорю, ребята с Беркута очень так оперативно подъехали, быстренько. То есть все получилось нормально. Я отнуляю издавать свои показы на камеру. Все, или что говорит? У вас підозрюють у вчиненні злочинів. Так, да, мене злочин... підозрюють у вчиненні злочинів по статті 190, це шахрайство. Я відмовляюсь на камеру давати будь-які покази. Але ви взагалі вчиняли це чи ні? Так, я вчиняв. А скільки разів ви це вчинили? Три. А як ви брали номера? Де, звідки брали ви номера телефону? На ухат. Набирав номера і дзвонив до людей. З мобільного З мобільного телефону, так. Да. Просто на А що ви розповідали людям. Розповідав, що попав в аварію, мені потрібні кошти, тому що розбив чужу машину. Люди мені знавали свого родственника і Казали, что приїдь, ми там дамо, там скільки хто мав. Все, я приїжджав, забирав гроші. І а скільки вам людей дали гроші? Три, два человека. Верніше судимый? Так, судимий.